Всем привет, друзья! Сегодня мы будем проводить эксперименты с вот таким вот пластилином. Как, мама, он правильно называется? Шариковый пластилин? Нет, это не шариковый. Не шариковый, да? Ну вот такой пластилин, который очень быстро, в течение пару часов, который застывает, если его оставить открытым, да? Дело в том, что мы купили пластилин, который очень себя неадекватно ведет. Сейчас я покажу, в чем дело. Он какой-то липкий, я не знаю, там китайцы напутали что-то с формулой его во время производства. Пластилин, в общем, жутко липкий, и с ним невозможно играться, да, Даша? Да. Мы вчера пробовали, Даша игралась с ним вчера, мы ее потом еле отмыли, пока поняли, в чем дело. Вот. Полдня Даша игралась с пластилином, и полдня мы потом Дашу мыли. Из этого пальку? Из этого Я сейчас принесу в жертву свои руки и покажу вам. Смотрите, он очень рыхлый. Наша малая тоже в кадр попадала. Он очень рыхлый, и когда только начинаешь с ним немножко играться, друзья, не знаю, у кого-то такое было, такое вот попадалось, начинаешь с ним только играться, он сразу начинает прилипать к пальцам и не хочет никуда толком уже отклеиваться. Вот что происходит. То есть он уже остается везде на пальцах, такой прекрасный Покажи руку. пластилин. Нам наши друзья китайцы чуть напутались с формулой по его изготовлению. И сегодня вылавливается. Сегодня, чтобы зря его просто не выкидывать, мы решили провести пару экспериментов и посмотреть, может быть, он станет потверже и адекватнее, можно будет с ним в дальнейшем играться. Мы его сейчас будем ложить в микроволновку и посмотрим, включать и посмотрим, что с ним произойдет. И мне самому интересно, какая будет реакция. А потом мы его положим на раскаленную сковородку, а потом мы еще, наверное, его бросим в кипяток. Ну что, давайте непосредственно приступим к нашему эксперименту. Я уже подготовил микроволновку, подставил вот такой вот судочек для того, чтобы наш пакетик с нашим пластилином был как раз на уровне, где идут микроволновые наши лучи, да, чтобы четко попадал он на эти лучи. Ну что, приступаем. Я не знаю, какая будет реакция. Ставим на максимальный, на самый высокий максимальную температуру. Даша, как ты думаешь, что будет? Надо ее подальше. Поджарится, да? Да. Ну давай, отходим на всякий случай Уходи в сторону. дальше. На 1 минутку поставим и посмотрим. Сюда снимай так. Чуть наведись. Ой-ё! О-оу, пошла какая-то реакция, я сразу выключил. Он взрывается. Прошло буквально 15 минут. Оу, Какие смотрите, 15 что... минут? Пару секунд. Минут, 15 секунд. И даже, наверное, 5 секунд прошло, пакетик лопнул, и он просто какой-то жидкий, расплавленный, Было уже видно, как горячий. сдулся пакетик и уже лопнул, потек. порвался. Да. Давайте продолжим. Ну что, положили в пиалочку, чтобы потом не надо было долго все отмывать. Может, без судочка? Ну что, продолжим. Так, все, Даша, отходи. Ну что, включаем еще на 1 минуту и посмотрим, какая будет дальше реакция. Даша, отходи. О, он растет, растет. Смотри, он там... Ты видишь? Да. Вверх поднимается. Он как будто растет. Вот видно, он поднимается вверх. Растет. Там уже целая куча его. Слушай, он сейчас... Так, посмотрим, давайте. Прошло буквально минут секунд опять 15. О, он опустился сразу. А, да. Обалдеть. Ну было видно вот через это, вот не знаю, было ли видно вам. Он Ну, вот такой да. вот кучей сверху был поднятый. То есть он Интересно. вздувается. А ну давай. О, чуть-чуть на пальчике я неаккуратно. Ну давайте теперь выждем целую минуту или 2, посмотрим, что будет дальше происходить, если оставить все-таки на подольше. Снимаешь, хорошо. О, как машина. Растет, по-моему, да? Да не растет. Поднимается. Смотри, поднялся. Сейчас резко открыть и посмотреть. Ну зачем? Ты же хотел оставить на подольше. Оставишь. Смотри, поднялся, видно, поднялся прямо полностью до верха. А вот этот когда будет? Жалко, что такое рифленое стекло не позволяет видеть сразу насквозь. Поднялся, как будто вся пиалка сейчас заполнена им. Подождем, давайте посмотрим. Может он начнет засыхать?
Может, за счет температуры он будет поджариваться и не будет поджариваться. Останется мягкий. Мама говорит, останется мягкий. Сейчас подождем еще минуту. Даша, иди подальше. Так, ну что, прошло больше минуты. Давайте смотреть. Иди. Ого. Ого. Какой-то он все-таки подсох, по-моему. Да, влага испарилась. По-моему, он подсох корочкой. Давай трубочку, руки несу, сейчас папа попробует трубочку. Не хочу, чтобы помыть работу твою. Не надо, папа. Нет, я просто попробую его трубочкой, что получилось. У тебя Нет, я просто трубочкой его буду Просто трогать. поставь, чтобы она... Попусти мои музаи Не такие. буду, зачем оно не надо? А ну смотрим. О, смотрите, он стал, смотри, Даша. Он стал такой тверденький, подсох корочкой, подсох. Влага испаряется все-таки под воздействием температуры. Микроволновка прожаривает его насквозь. Стал какой-то пленкой. Но нам все равно не жалко, мы все равно собирались его выкидывать, да? Потому что пластилин бракованный, играться с ним невозможно. Так, ну что, давайте теперь попробуем провести следующий эксперимент. Так, друзья, сейчас проходит эксперимент номер 2. Вот мы только как 5 секунд назад положили пластилин на раскаленную сковородку и смотрим, что происходит. Пока что идет много дыма. Снизу видно, что он чуть-чуть, сбоку видно, что он чуть-чуть Бери лопатку, переворачивай. булькает. Тебе. Перевернем лопаткой? Ну давай пока в глаза не брызни. Где лопатка? В шкафу. Готовим такой бублик, у нас приготавливается на ужин. Оп! Вот смотрите, он на другой стороне вообще какой-то зеленый стал. А покажите. Вот, смотри, Даша, он вообще какой-то зеленый стал, ничего себе. Какая-то идет реакция в нем. Был коричневый весь изначально, а снизу, о, смотри, сдувается как настоящий какой-то пирожок, когда готовится, надувается. Надувается потихонечку, смотри. Как вот. Шипит, булькает чуть-чуть и надувается. Опа, сдулся. Смотри, сдулся немного. Смотри, опять надувается. Как живой организм, смотри. Живет своей жизнью. Кусок пластилина. Ну, может его попробовать. О, смотри, какой он мягкий. Офигеть, смотри, какой он мягкий. Он вообще такой, как желе сейчас. Я его тыкаю, но попробую. Я же говорила, что он смешается. Фу, Саша, воняет, мы этим дышим. Жесть. Все, на этом эксперимент заканчиваем. Друзья, ну что, проведем последний эксперимент. Сейчас нальем закипевшую воду, кипяток нальем в это вот прозрачное блюдце. И последний наш пластилин бракованный туда выдавим, посмотрим, что будет за реакция. Посмотрим, Даша? Посмотрим, конечно. Интересно, что это? Эксперимент. Не, обалдеть. Ну, Саша чуть-чуть молотить. Ну что, дружочек, желаю тебе удачи. Отправляйся в горячее плавание. Ну что, давайте сначала еще я помешаю сейчас, чтобы был водоворот. О, красивое небо воздушное. Понеслось. Так, начинает таять, по-моему. По-моему, он начинает как мороженое таять. Запотеет камера, линза запотеет. А у меня звездное небо игривое есть. Начинает так. Давайте еще чуть-чуть создадим коловоротик. По-моему, он просто тает, смотрите. Даша, смотри. Смотри, Тает, тает. как кусок снега грязного, черного. Еще у меня другое сравнение. А маме еще что-то другое напомнила. Возливается! Не будем говорить. Возливается!
Ничего страшного, я вытру потом. Так, потихоньку тает. Ну, давайте еще подождем. Ускорим процесс. Хоп. И посмотрим. Ничего не видно. Сверху. О, смотри, смотри, сверху снимай. Идут, короче, пузырьки и чернота идет. А как ночь под водой? О, Как подводная. уменьшился Как раза, облака, да? раза в 3 уменьшился. Ага, беленько. У тебя Да. есть А ну облака. сейчас еще его опустим. Ты еще А ну, щас умеешь делать попробуем. облака. Я сейчас облака. Давайте посмотрим, какой оно прочность стал. Ой. В общем, он тает потихоньку. Он сейчас похож на какую-то мягкую грязь. На растаявшее черное мороженое. Он похож. Все, он расползается, такой раскисает. А пойдем не поспасать, не воскисать. У меня пассажиры. Это тучи у меня такие. Все, раз, и он полностью растаял. Все, ушел весь в кипяток, растворился. Но и не жалко, потому что он все равно был бракованный. Вот такие вот у нас получились эксперименты. Друзья, если было интересно, ставьте нам большой лайк, жирный, да, и всем удачи! Подписываемся на канал!